Сегодня я вам расскажу очень простой рецепт, который готовится за 5 минут. Добавляем мы 2 яйца, берем помидоры, добавляем натертый сыр, все это размешиваем и добавляем специи, соль, перец, все, что вам угодно. При желании можно, конечно, добавить еще сыр, колбасу, мясо, любые ингредиенты, которые вы любите. Все это разбавляем молоком. Вот. И переливаем в какую-нибудь более плоскую тарелку. Сверху посыпаем вторым остатком сыра. Кладем это, ставим в микроволновку на 3 минуты. И через 3 минуты вы получаете вкусный завтрак.